Себе. В тот момент Галычина – это был беднейший регион Австро-венгерской империи, где украинцы были просто нищими. Мы были нищими, у нас ничего не было. И в 1883 году домой вернулся человек, которого звали Василь Нагирный. Он был архитектором. И он на... вернулся из Швейцарии, где учился. И там он впервые увидел, как работают кооперативы. И придумал, подумал, почему бы не сделать это дома, почему бы не предложить множеству маленьких компаний объединиться. И украинцы начали объединяться. За буквально 10 лет на Галачине появились десятки тысяч маленьких предприятий. Все они в итоге превращались в одну огромную компанию. Вам ничего это не напоминает? Uh -huh. а Можно сказать а о, о абсолютно беспрецедентном успехе этой инициативы, потому что уже в 1935 году, например, Остап Нижинский, который основал огромное предприятие, оно называлось Маслосоюз. Вот представьте себе, 200 тысяч маленьких предприятий каждый день свозили ему свое молоко. 200 тысяч для одного региона. Да? Это здорово, это очень большие цифры. Так вот, они не только обеспечивали своей продукцией страну. 423 тонны масла они поставили в Испанию. Это было абсолютно беспрецедентно, потому что впервые украинский товар – был настолько качественный, что он вышел за пределы Украины. Здесь ему было уже тесно, и мы экспортировали огромное количество самой разной продукции. И мы очень надеемся, что сейчас мы сможем повторить этот успех, потому что Джелли это компания о европейском качестве, правда? Итак, мы поняли, что есть такая великолепная инициатива. У нее было всего три главных правила. Покупай украинское, продавай украинское и рассказывай об украинском. Рассказывай всем своим друзьям, объясняй, насколько это важно. Делай все, чтобы все вокруг тебя поддерживали своих. Я скажу вам, что в некоторых маленьких городах был всего один украинский магазин. Один. И люди со всего города, хотя им нужно было потратить на это значительно больше времени, ехали туда, потому что они поддерживали своих. Потому что они знали, что именно в этом успех. 112 публикаций в прессе мы получили за 3 недели существования проекта СВИ до свого по своей 2.0, який был организован джерели. Мы сказали, мы хотим снова возродить эту идею, потому что есть люди, которые готовы объединяться, которые готовы развиваться и которые любят свою страну. И вы должны нас поддержать, господа журналисты, вы должны в нас поверить. И они поверили. И сегодня здесь у вас на конференции 7 медиапартнеров. Ведущие СМИ страны поддерживают конференцию. 12 публикаций, да, мы вышли везде, на канале ICTV, на 1 плюс 1, на пятом канале, на 24-м, Фокус, Бигмир, что угодно, абсолютно любой СМИ, корреспондент, голос, деловая столица, газета по-украински, все написали о Джерелле. Почему? Потому что вы подали им пример, вы сказали, мы можем предложить что-то новое, да, и мы готовы объединять вокруг этой идеи людей. Пожалуйста, если у вас есть хорошая история, если вы хорошая маленькая компания, но вы не знаете, как развиваться, напишите нам, и мы расскажем вам, или мы расскажем о вас, или мы поможем вам. Потому что очень важная вещь, которую делал Нагирный, он выпустил 19-страничное руководство, как открыть свой магазин. Джерелли ведь учит вас, правда? Каждый день. Вы учитесь вместе, вы учитесь друг у друга. Так вот точно так же учились и они, потому что большинство этих людей не имели никакого профильного образования. У скольких из вас сейчас, поднимите руки, есть торговое экономическое образование? Может быть, 5%, да? Так вот, Нагирный был архитектором. Глинская, шоколадная королева Волочины, была домохозяйкой, у нее умер муж, ей было не за что жить, и она решила, что она будет торговать сладостями. Нижинский, о котором я вам говорила, был композитором. Человек, который придумал Маслосоюз. Не важно, кто вы по профессии. Важно, что у вас в душе. Важно, что ваше сердце любит свою страну. Важно, что вы умеете находить правильные слова для других людей и объединять их вокруг себя. А то, что вы заканчивали, не имеет никакого значения. Правда? Итак, мы получили 8 миллионов 200 тысяч человек очень большая цифра, которые знают о проекте «Сви до слова по свое». И я очень благодарна Джерелли прежде всего за то, что вы действительно думаете не только о том, как заработать деньги, но и о том, что останется после вас. Это самое главное, потому что в этом ключевой успех развития всей страны. Спасибо каждому из вас. Что я хочу сказать дальше? У нас очень большие планы, конечно, потому что с виду свого, прежде всего, это образовательный проект, и наша ключевая задача дальше разработать большую образовательную программу, к которой могут присоединяться люди по всей стране, все, кто хотят к нам присоединиться, все, кто вдохновлены Украиной, все, кто хотят идти вперед и верят в эту страну. Поэтому не уезжают, поэтому не опускают руки, и поэтому, как все вы здесь говорили, работают больше с каждым днем. Mm -hmm. Кроме того, у Свита Слово по Свое очень большая ветка, по которой мы можем развиваться. Это и большой социальный опрос, который мы сейчас готовим все украинские, в котором примет участие уже вся Украина. Кроме того, сейчас на одном из самых больших порталов страны Bigmi.net, который вы наверняка все знаете, стартовал очень большой конкурс домашних рецептов. Мы собираем домашние рецепты косметики со всей страны. Любая женщина, которая знает рецепт своей бабушки или тети, которая умеет с помощью двух кусков огурца привести себя в порядок и выглядеть mm -hmm. самой красивой, все они участвуют в этом конкурсе. И мы пообещали, что автору самого лучшего рецепта, который выберете вы все вместе, мы попробуем помочь и реализовать это, превратив это действительно в настоящую косметику, да, которая потом войдет в линейку жаней задумали сразу несколько больших конкурсов, которые помогут присоединить к Джерели весь креативный класс страны. Да, потому что мы уже сейчас работаем со всеми журналистами, у нас уже не осталось людей, которые не знают о Джерели. Я хочу вам сказать, что за последнюю неделю четыре больших журнала и газеты получили коробку с продукцией Джерели, которую редакции захотели протестировать сами. Так что очень скоро... Я думала, вы увидите этот обзор. Почему это произошло? Они вам поверили. Они поверили. Это дорого стоит, друзья. Сейчас никто никому не верит. Да? И то, что э, люди сами просят нас, расскажите об этом больше. Как мы можем к вам присоединиться? Я помню, как раздался первый звонок э, из газеты «День». И редактор сказал нам, вы знаете, мы настолько... Впечатлены этой идеей. Если у вас есть еще материалы, присылайте все. Мы поставим все, что вы пришлете. И это очень здорово. Это очень редко бывает в моей практике. И э, у нас очень много самых разных идей, как мы можем развиваться дальше. Все будет зависеть от того, чего захотите вы. Куда вы захотите идти дальше? Как быстро вы будете расти? Потому что с каждым днем вас становится все больше. Когда мы задумывали проект с блогерами, э, с лучшими продавцами Джерелли, которые запишут на видео, как они рекомендуют, что они рекомендуют из продукции Джерелли, мы думали, что мы возьмем 5 человек, 7 человек. Сейчас мы понимаем, что у нас есть список, в котором 150-200 человек, и мы не знаем, что с ним делать, потому что вас каждым днем становится все больше, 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 и все вы уникальные. У нас есть идея очень большая с экспедицией, я надеюсь, однажды в один день уговорить э, моих дорогих коллег из Джурелли, глаза которых я вижу в первом ряду, э, чтобы мы ее организовали в поисках новых украинских брендов, новых украинских звезд. В любом случае, нам есть над чем работать. Я хочу еще раз поздравить вас с вашим днем рождения. Первый год самый важный. Очень многие этот первый год не проходят. Вы не просто прошли его, вы прошли его очень достойно. Я поздравляю каждого из вас, благодарна каждому из вас. И обязательно хотела бы, чтобы каждый из вас однажды увидел себя на обложке журнала. В интервью в своем блоге на своем фейсбуке и в эту секунду вы сказали себе Да, я с Джерели, я звезда